Так, ну что, начнем сегодня распаковочку нашу снова, да. Это у нас витамины IQ Box, да, IQ-стимулятор и комплекс омега-3 кислот. То есть он как для подростков, так и для взрослых. То есть защищает клетки мозга, ускоряет память, да, улучшает питание клеток, то есть умственную деятельность улучшает. Вот, дальше поехали. Вот такой вот горчичный гель от кашля. Он не жгет, он просто согревает. Очень крутой гель. Потом вот такие вот витамины для зрения у меня заказали. Лютеин и зеакцентин. Этой упаковочки хватает на месяц. Так, дальше. Вот такие вот пробиотики. То есть они, получается, подселяют, да, нужные бактерии нам. Так, вот такой вот бальзам для тела с хондроитином, да, при боли в спине, при усталости можно ноги мазать. Вот, будем пробовать. Дальше, вот такой вот крем для кожи вокруг глаз. У меня увлажняющий заказали, то есть он подтягивает, да, скрывает мимические морщинки. Так, ну и вот такие вот батончики заказали мне на пробу. Вот, это протеиновые батончики, очень хорошо для перекуса. Два, получается, со вкусом кокоса, с кальцием они идут, да, и один вот такой вот со вкусом манго идет. Натуральный манго и астаксантин.